Доброе утро, ребята. Так, ну что у нас? Снег закончился. Тучки ходят все равно. Аккумулятор нормально. 24,7 показывает. Ночь прошла хорошо. Что тут? Сейчас 7:30. Сейчас кофейку сделаю. Тут надо выдвигаться уже. Так, я вон смотрю, машинки-то ходят. Угу. Ну, нормально, я думаю, что даже если скользко, но уже, по крайней мере, дорогу сейчас расцветет, будет видно. Полегче будет идти, чем вчера. Как-то так. Сейчас машину надо завести, так кофе в чайник поставить. Да поедем. Что, заводимся, наверное, да? Ай! Запищала. Нормально завелись. Воздух ушел. Воздух, по крайней мере, набирает. Ладно. Так, ребят, ну что? Кофе сделал. Так, мегафон-то здесь нормально ловит. Кстати, МТС. Вот у меня на навигаторе Ешка не хотит. Так, ладно. Ну что ж, с Богом. Выдвигаемся дальше. Дорожку. Ну, мы тут под горочку нормально тронулись. Сейчас чуть проедем, двигатель согреется, выключу автономку. Сейчас сегодня проверим, как у меня все-таки заработала печка с этим отключением датчика. Ну, чтобы температуру регулировать. Да, снег прошел. Слегонца припорошило. Да, ничего не изменилось. Все равно скользко. Так, до Невера у нас много. Да, скользко. Уже вижу, что скользко. Никого у тебя нет, оказывается, да? Да, вот я вчера от Хабаровска, от Читы 50 километров, грубо говоря, отъехал. Да, 885. 884 километра.
Ну, по крайней мере, сейчас-то уже видно дорогу. Не так в темноте-то ехать. Уже как-то можно адекватно реагировать. Минус 7, кстати, показывает. Вроде все окей. Так, шторку надо убрать. Да, блин. Ладно. Ну что ж, позже включимся. Надеюсь, такая дорожка, гололед недолго продолжится. Еще километров 100. Вчера, по крайней мере, так сказали. На 150-м более-менее. Ну, как мне вчера потом еще сказали, что местами скользко, местами нормально. Ну, плюс сейчас же снег еще прошел. Ну, посмотрим, в общем. Вполне нормально. По крайней мере. Ну вот. Ага, во. Пробуксовочка, пробуксовочка. Так, ладно. Отголимый лед. Как хорошо, что я вчера ночью-то не поехал. Самое главное, спуск, чтобы более-менее был. Меня спуск больше беспокоит, чем подъем. О, чуть получше дорожка. Сейчас вот сзади ехал. Лед прям натуральный. А печка-то вроде заработала. 28 поставил, не жарит. Такие здесь просторы. Там, по-моему, снег идет. Там. Галимый лед, лед, лед. Вот как я и говорил, то есть, чем здесь, как сказать, вот в этих краях, если снегопад прошел, то гололед, и гололед может быть очень долго, прямо реально 100, 200, 300 километров ты просто едешь по галимому леду. А с учетом подъемов и спусков здесь, это как бы еще дополнительные сложности вызывает, сами понимаете. Легковушки даже медленно идут. Хотя на шипах. Перегонщики так вообще, наверное, сейчас. Они же все на летней резине. Вчера вот ехали, толпа их такая собралась. Гуськом шли. Медленно-медленно. Ну, вечером уже. Вот тоже перегонщики. Ну, вот первый только. То на летний. Вот на летний, кто едет, сразу видно. Ты идешь, как там дорога? Пошли как? Что еще раз повтори? Дорогу не пошли тогда? В сторону Читы. Ну, вчера я вот там на Компоте ночевал. Было от Читы начиная скользко, а потом уже после Читы до Улан-Удэ было сухо, нормально. Понятно.
Ты чё, а где? Да, он здесь сейчас недалеко. На подъеме. На этих подъемах. А, понял. Хорошо, что не поехал вчера ночью. Да, с 5 вечера стоят до часа ночи. С 5 вечера до часа. Понятно. Ладно, спасибо, удачи, ребята. Всем удачи. Так. Ну, вы сами все слышали. Скользко, дамы и господа. Вот, и, соответственно, здесь КТМ-ки, я так понимаю, большая редкость. И просто ждут, пока оно само от нагрева высохнет. Что-то мне кажется, что зря я еду. Сейчас как спуск начнется, блин. Ну вот он, по-моему, начинается, да. Ой, ёшкин, матрешкин. Так, берем обочину. Благо она здесь широкая. Хотя обочина тоже уже укатанная. Не я же один такой. Аккуратненько. Никуда не торопимся. Я вот сейчас на 9-й, на механике. Потихонечку будем спускаться. Сзади хорошо, никто не поджимает. Что-то две машины шли и резко отстали. Там подъемчик был. Как бы они не встали на подъеме. Я-то поднялся. И что-то бац, резко их нету. Странно. Я еще сейчас ехал, думал, блин, я медленно иду. Как они меня сейчас обгонять будут? Так, ладно, хорош трындеть. Сейчас у нас спуск. И потихонечку будем спускаться. Короче, я первый раз вижу такую посыпалку. Я что-то вообще в шоке. Что, блин, техники нету, что ли? Вручную. Прикинь, там в кузове. Да ладно, прикалываетесь, что ли? Блин, нету специализированной техники, что ли? Ё-моё. Это пипец. Кузов чуть приподнял, короче, человек там лопатой, за счет того, что самосвал-то поднял, у него этот, задняя крышка-то это чуть-чуть открылась, и вручную лопатой вот раскидывают. Пипец. Или сломалось у них, что ли? Я сейчас, кстати, видел в последнее время уже на базе этого ФАВа делают КТМ-ки. Не КамАЗ, а ФАВ. Короче, скользко продолжается. Ничего не поменялось. Вот эта каша замерзла, как вчера говорили. Ладно, едем дальше, работаем. Так, ребят, что у нас? Гололед продолжается. Сейчас такой спуск, ё-моё. Ох, у меня одно место. Там на подъеме зависла машина, Мазай, по-моему, белорус. Что-то бегал там, подсыпал. Так. Что у нас? Ну, все нормально. Идем, шагаем потихонечку. Сильно не гоним. Тут особо ты не погонишь. Потому как опасно. Блестит, все блестит.
Так, сейчас и у нас там подъем начнется. Сейчас такой спуск и подъем, по-моему. Длинный подъем. Так. Сейчас тут чуть-чуть надо попридержать. Что-то никто не выдвигается со стоянок. Все стоят. Так, ладно. Позже включимся. Так, а тут-то что случилось? Так, на подъем поднялись, там сломались, что ли? И этот на башке перед спуском медленно на Вольво. Да, сейчас не позавидуешь. На тягаче просто ехать. Ох. Так, мы кого-то догнали. Сейчас бы их обогнать потихонечку. По-моему, они медленнее идут, чем я. Я и так не быстро. Так, у нас спуск сейчас. Скользко. Так, ребята, камера, которая налобная, она дома, как я уже и говорил, поэтому отключусь-ка я пока. Опасно. Так, ребята, у нас тут машина легла на бок, причем в сторону Читы. Не гоняйте в гололеды. Там помощь не нужна, там вон уже машины стоят. Что там, Ситрак, да? Ох, жестко, что-то он расхлестался-то. Кабина смята. Как так-то? Вроде просто лег. Ситрак. Да, блин. Со шторкой. Так, надо вот этого обогнать. Что-то они, блин, так медленно идут. Я-то чуть пошустрее все равно. Сейчас вот дорожники закончатся. Обойду их. Так, сейчас, говорит, подъем там. По рации сказали. Поднаваливать надо. Сейчас бы еще Америку обогнать. Было бы шикарно. Потому что он что-то... Америка, моргнешь, обойду тебя. Да. Идет, но далеко. Да не, ну, наверное, не буду спуск все-таки. Сейчас скользко, а? Да, не буду. Вот так и работаем, ребята, здесь.
Так, спуск начинается, зараза. Так, ладно, позже включимся, ребята. Тут подъем, сказали, не посыпанный, поднаваливаем. Ну как тут поднаваливаем, тоже особо-то газу даю. Ну вроде как нормально. Одна сторона-то. Тут особо-то я и не разогнался поднаваливать. Так. Сейчас на 10-ю переключим. Одной рукой неудобно, ребята, честно говоря. Да, он не посыпан. Хотя нет. Пока идем. Ага, видно, шлифовали здесь. Ага, да, все. Понял, не дурак, шлифую. Ага, видно, да. Все, поднялся вроде. Так, ну а теперь спуск. Наш любимый спуск. Медленно, аккуратненько. Так, и сколько спуск у нас показывает? 1,1 километра 5 градусов. Ага, кто-то подняться не может, я уже вижу. Уже вижу, кто-то стоит. Так, сильно не отпускаем машину. Потому как сейчас тут асфальт, а потом участок херак, и пошел лед. И что ты, когда набрал скорость, будешь делать? Поэтому, дабы это избежать, изначально не отпускаем машину в таких условиях. Да, вон кто-то шлифовал здесь тоже. А чё он встал-то? Подняться не может, что ли? Сломался. Так. Вроде нормально. Спустились. Так, ну что, у нас сейчас какой-то столбик 126. Вот, пожалуйста, гололеда. Больше 100 километров, начиная с Читы. И пошло. Так, ладно, позже включимся. Так, ребята, не было печали, снег начался. В общем, вроде как выехали. 176 я проехал. Сейчас посмотрим, по-моему, 177 сейчас будет столбик. А нет, еще продолжается немножко гололед. Ну, сказали, еще 5-10 километров и нормально начнется асфальт. Да, это получается где-то 200-й. Нет, все-таки еще гололед идет. Обрадовался рано. 177 столбик отборнейшего гололеда. Прямо вот, как говорится, доктор прописал.
Бляха-муха, встречка. Но сейчас вот трал идет впереди, говорит, у него товарищ с Чернышевского выехал, говорит, там снег валит. Так что весело. То есть у нас Чернышевск на 300-м километре, то есть нам еще где-то, грубо говоря, 100 километров по снегопаду идти, да? Потому что снег-то уже начался. Так, ладно. Шагаем дальше. Так, ребята, притормаживаем. Тут что-то случилось, ДТП, что ли? Машинка, говорят, валяется. Ё-моё. Как он так умудрился? Что там туда на Хабаровск, эти стороны 4 еще есть такие, нет? Ну, у вас чисто было. Там единственное, что где-то 180 километр. И вчера вот до Читы скользко было, гололед. Понятно, спасибо. Короче, где-то 200 километров, 190, и потом уже нормально. Ну, как бы снег начался, идет. Но... Охренеть. Как так? О, блядь, несется она. Да, это ж как он так скользко несся, наверное. Или как вот так положить. Ладно, хорошо, он туда не улетел. Там-то довольно высоко. Не пробило вот это металлическое ограждение. В общем, идем, шагаем. Снег начался, снег такой хороший идет уже. Сначала такой мелкий был, сейчас уже так прилично накидывает. Так. Сейчас остановимся, там кафешка, как же он? Кочевник. А, степной, по-моему, кочевник. Степной. Или степная кафе. Ну, в общем, туда заедем. Сейчас надо позавтракать. Сразу и пообедать. В общем, два в одном. И позавтракаем, и пообедаем. Ну, плотно поем, чтобы уже дальше шагать. Сегодня надо... Прогнозы посмотрел, там вдоль дороги, вот когда мы идем на север, оно так клочьями снег идет. Потом сверху идет с севера, там в районе Тынды, по-моему, в Якутии еще снег там. В общем, где-то снег идет, где-то он перестает, потом опять идет. В общем, как-то так. Так надо этот самосвальчик-то обойти. Ага. Все, пошел. Так, поворот на Нерчинск. Решил остановиться. Ага. Дафиг решил остановиться.
Чернышевск 57, Хабаровск 1856. Сегодня надо однозначно до Невера дошагать, правильно? Уже в темноте, наверное, опять будем идти. И в сторону Якутии туда свернуть или на Невере ночевать. Ну, посмотрим, что там, как будет с дорогой, еще тоже неизвестно, что загадывать. Дорога есть дорога. Ладно, едем дальше, работаем. Нормально, заехал на стоянку. Ну, тут кафешка имеется в виду. Вот тут легкий подъемчик, чуть скудал. Нормально, тут под горочку стал, не должен. Ну, тут еще снега немного, гравийка, так что выедем. Пойдем покушаем бухлерского, как обычно, бузы. Тут, правда, ну, не особо. Ну, просто там дальше уже кафешки еще дороже будут. Поэтому сейчас надо покушать и поедем дальше. Надо когти рвать, потому что если снегопад идет, сейчас укатают и опять скользко будет. Как-то так. Ладно, все, побежали. Так, что, бухлерчика с луком в самый раз. Ладно, приятного аппетита. Новости смотрю, что в мире творится. Так, ребята, шагаем. Прям вот 500 метров, реверс, авария. Регулирует. Да, спасибо, хорошо. Там где-то за Чернышевском тоже авария была, полуприцеп на боку лежит. Ну, тут страшнее, там 200-й. Печально, конечно, печально. Короче, гололед местами, после Чернышевска тоже. В общем, что-то тут посыпано, местами нет. Видать, тут, потому что снег тоже шел, скользко. Хабаровск до полной. Ой-ой-ой, ну так я и думал, что легковые хлестались на. Ну, машут, быстрее езжай. А этот на Лексусе едет, блин. Ну, тут явно ДТП, то есть дорожники насыпали песка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, легковая, похоже, в фуру, да. Твою ж мать, а. О. Легковая под фуру. Видно. Вы, парни, на чисту идете, там ДТП у вас будет. Менты там стоят, регулируют внимательно. Да, как-то там печально все. Просто на повороте, видать, его занесло и на фуру. Уснул, не знаю. Ну, исходя из дорожных условий, то, скорее всего, Так, на чисту аккуратнее, там занесло. кругом ДТП. Регулируют, менты стоят. Спасибо.
аккуратнее, надо аккуратнее. Ну и наши любимые прыг-скоки начались. Опа! Ладно. До сколько? С вчерашнего дня 360 километров. Уже сколько ДТП, да? Я что-то даже не запомнил. Подожди, там сколько машин-то было? Одна, получается, на бок легла. Потом на этой стороне тоже на бок легла. Потом... Ой, блин! Вот это третья. По-моему, 4, что ли, ДТП. Или 3. Так, ну ладно, идем дальше. Надеюсь, дальше гололеда не будет. Поедем дальше. Читаю, идешь аккуратнее, ДТП впереди. Далеко чисто. Так, ребята, Тамагочи пройдено. Идем дальше. Забил я Ерофея 163 до него. Дорога, слава богу, нормальная. Не скользкая. Все отлично. Ну, кроме вот этих прыг-скоков, остальное нормально. В общем, Ерофей, тормознемся. Надо стекло помыть. Все это сделать, помыть, воды набрать. И побежим дальше. Сегодня надо хотя бы, я не знаю. Ну, посмотрим опять же. Сегодня бы по максимуму пройти. Но видно, снег здесь был. Посыпано. Воды наберем в эту брызгалку, потому что закидывает вот эту левую сторону сильно. Помою, в туалет сбегаем. Кушать там не буду, там дорого кушать. И все, и дальше побежим. До Тынды бы, конечно, дойти. Это было бы вообще изумительно. Но поглядим. Так, меня кто-то догнал, да, фиг догнал. Сейчас ему моргнем, чтобы обошел меня. Таптугары. Населенный пункт. Опа. Так. Ладно, позже включимся, даже не знаю где, но где-нибудь да... Блин. С этими прыг-скоками они уже в печенках сидят. «70 километров». Ну ладно, это еще более-менее. Ладно, позже. Сглазил. Начался снова гололед. Спросил сейчас по рации, говорит, от Ерофея Павловича началось.
А до него еще 125 километров. О! Ладно, по прямой, блин, но спуски меня просто... О! Так что вот, снова гололед, снова шагаем аккуратно. Перед спуском я притормаживаю, чтобы сильно на большой скорости не входить на спуск, потому как, не знаю кому как, но мне реально страшно становится. Поэтому я обычно вот перед спуском, скидываю скорость и медленно начинаю спускаться. Сзади там едут вдвоем, что ли. Первый едет и говорит: ты держи, говорит, дистанцию. А второй ему, который сзади едет, ты, говорит, зачем тормозишь на спуске? Блин, а я такой вопрос сам себе задаю. В смысле, блин, а что, так вот отпустите ее? Ну окей, она за сотку-то укатится легко. И что потом на сотке делать? Что-то я вообще вот этого не понимаю. Так, что там, кто там не едет? Блин, там КамАЗик. Так, подожди, как тут, куда вот так вот поедем? Скользко, бляха-муха. Блин. Так, ребята, я сейчас отключусь-ка. Тут что-то опасно. Ребята, блин. Вот это я сейчас... Я чуть на тормоз нажал, меня начало в бок тащить. Бля, мне реально страшно стало. У меня аж прям все тело сейчас напряженное. Блять, скользко. Вот это я сейчас, блин, вообще не посыпано, просто каток. Ой, там этот КамАЗик еще, блин. Пипец. Я манал, а. Так, надо останавливаться в баню, блин. Я не хочу, вот реально. Просто я сам себе не прощу, если сейчас что-нибудь случится. Это просто каток. Так, блять, опять спуск сейчас будет, наверное. Так, ладно. Парни, ну что, Армазар, или как он, Армазар? Да тут же перед ним спуск такой длиннющий, блин, крутой. Но благо он посыпан еще хоть бы. Армазар, по-моему. Вот. Фу. Неприятно, ребята, могу сказать, неприятно, когда не посыпано и ты спускаешься. Ой, страшно. Вот как раз что я не люблю, это случилось. Зараза, блин. Так, Ерофей, 100 километров, блин. Сказали, от Ерофея Палыча все это началось. Вот, и потихонечку тут посыпано вроде. Что-то мне тормоза не нравятся, как они, блин. Вот именно из-за прицепа.
Что-то они передерживают, что ли, такое ощущение. Так, ладно, темнеет, зараза. Сложнее будет ехать. Да, но у меня этот КамАЗик просто, блин. Он уже вообще крался. А я, получается, начал его обгонять. И скользко началось. Ё-моё. Не дай боже, а. Торможу, оно у меня не тормозится. Я чувствую, что у меня жопа начала уходить, прицеп-то вправо. Вот там мне просто страшно стало. Неприятное чувство, когда у тебя прицеп уходит. Ты это спинным мозгом чувствуешь. Ладно, едем дальше. В общем, крадемся. Что могу сказать? Блин, вот спинным мозгом же ты чувствуешь, когда прицеп уходит. Ну, ребята поймут, о чем я говорю. Пятой точкой ты чувствуешь. И, блин, я вот сейчас как вспоминаю эту ситуацию, у меня аж прям мурашки по телу. Ой, блин, не дай божена. Когда он у тебя уходит с траектории, ты сразу же начинаешь это чувствуешь. Прям на сантиметр, не знаю, там. Ты сразу чувствуешь это. Ё-моё. Как я не люблю вот это чувство, когда он у тебя прицеп начинает уходить. Ой, блин. В общем, до Ерофея 85. А по темноте вроде едешь и не так страшно, ты не видишь, что гололед-то вроде как нормальная дорога. В свете только фар, когда встречный идет, ты видишь, что дорога блестит. А так вроде нормально. Зараза. Ладно, надо сегодня доехать. Я надеюсь, от Ерофея Павловича нормальная дорога начнется. Мы там быстренько добежим до Невера. И, наверное, там, не знаю, в общем, до Тынды. Ага, еще, по-моему, от Невера до Тынды же там 200, да? Что-то я уже не помню. Или 180, что-то такое. Если там такая же будет дорога, то нет, пожалуй, я пас. Хоть меня логист немножко и подгоняет, но тут... Найдешь в канале? Говори. Что там, дружище, на чуток далеко такая хуйня, блядь? Ой, блядь, так, подожди-ка. По-моему, от Чернышевска чуть ли не началась эта хуйня. Что, примерно сколько километров? Ну, на столбике Чернышевск 300 километр. Что еще раз? 300 километр? Да, Чернышевск на 300 километре. Или может чуть позже началось. Ну, блядь, не помню. 400 может километр, где-то так. Принял, не знаю. Что-то я у него забыл спросить, а докуда у меня-то будет. Что-то за мной никто не едет. Похоже, все остановились. Да я один балбес опять в ночь поехал. Блин, ну надо ехать, мне надо ехать. Я хочу все-таки до Невера. Если там дорога хорошая, то еще дальше пробежать. Ну, посмотрим. Тут уже загадывать, сами понимаете. С такой погодой, с такой дорогой. Дорожников тут они не посыпают. Причем посыпают, ну, так, выборочно. Так, ладно, поехали. Так, что-то у меня проскальзывает
проскальзывает, Опа. Опа, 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 опа. В общем, подтвердили, спросил. В общем, от Ерофея Павловича более-менее начнется там дорога. Осталось 75 км. Потерпеть немножко. Я уже не знаю, я сбился со счета. Вот от Читы до 200 километра столбика, да, я считал 190. Ну, возьмем 200. Гололеда было. И потом, по-моему, после Чернышевска же, да, началось. Когда началось-то там? Тоже по ощущениям, километров 200-то уже еду с этим гололедом. То есть в общей протяженности 400 километров, по-моему, гололеда, блин. Надо пересмотреть будет. И уже точно, я вот уже так долго съеду с этим гололедом, что я уже сбился со счета. Что сзади кто-то догоняет. Сейчас его надо пропустить, раз он так быстро идет. Сейчас пропустим его. Блин, как он заколебал этот гололед, честно говоря. Ё-моё. Так едешь, вроде не видно, а в свете фар смотришь, охренеть. Ну, блестит дорога. Так, ладно, ребята. Что-то я не пойму, висит что ли кто-то? Подняться не может. Да, по-моему, шлифует. Или что случилось? Куда хочешь-то? Ну вот чуть поправее сейчас приезжать. Давай, смелее, смелее, я вижу, давай. Давай. Шагаем. Давай. Давай. Много, еще метра 3. Что, опять этот КамАЗ, который, блин, передерживает на спуске? Или что, кто это идет? Я из-за него чуть, блин. А нет, это не КамАЗ. Так, что у нас? Спуск начинается снова. Ладно, все нормально, скользковато, но в принципе ничего такого сверх. Вроде нормально, посыпано вроде как. Уже как бы легче, когда посыпано. Или КамАЗ это? Кто это? А, нет, это не КамАЗ, это газелька. Или, ну, в общем, какая-то одиночка идет. Ладно, сейчас на него упремся. А, спуск еще, да. Ладно. Ребята, аллилуйя. Амурская область.
Где-то еще километров 10 проехал, и все, вроде как нормальная дорога началась. Слава тебе, Господи. Надеюсь, до самого Якутска такая будет. Вот, сейчас все у нас. Ерофей Павлович, не знаю, где вставать. До Невера это 160 где-то еще. Наверное, дальше поеду, раз дорога позволяет. Слава Богу. А вот ребята, которые навстречу едут, я им не позавидую, не позавидую. Опа. Хотя, что тут? Мне еще Якутия предстоит. Там тоже, наверное, не сахар-то будет. Вот-вот-вот. Посмотрим. Так. Остановиться ли на этом Ерофее или дальше уж поехать? Не знаю, сейчас посмотрим. В общем, выбрался, похоже, я с гололеда, с циклона, который прошел. Все нормально. Все, можно поливать немножко, побыстрее пойдем. Ну, дорога, если будет позволять, в плане прыг-скоков. О, на круизе пойдем, надо же. Блин, прыг-скок. Оп, оп. Вот, так. Ну ладно, позже включимся еще. Может быть, завтра уже. Сейчас посмотрим по ситуации, как, где и что, и как будет у нас. Поехали. Так, ребята, не понос, так золотуха. Опять снег пошел, и причем такой капитальнейший. Еще часик и здесь дорогу укатает просто в лед. Едем, пока еще не укатали. Более-менее можно быстро идти по свежачку, как говорится. Но снегопадище прямо, будь здоров. Так, что у нас? До Невера, грубо говоря, осталось 75 километров. Все-таки я хочу дойти до него. Там станем где-нибудь. Все, уже поздно, уже 10 час местного. Встанем там. Видишь, как снег-то идет местами, клочками. Видим и видим. Что они сказали, за Ерофей Павловичем еще хуже? Там гололед начинается. Не, снег-то недавно начался, километров 5 назад. Сначала слабо, а потом бах, и пошел нормальный. Так. О, что-то полегче, по-моему, стал малеха. По крайней мере, дорога не такая белая. Так, ну что, пойдем. Или наоборот, после Ерофея Павловича снег прекратился. Как Забайкальский край, видите, так там гололед начнется. Так. Что там, кто там на дальнем? Все, выключу. О, здесь поменьше уже, все отлично. Отлично. Слава тебе, Господи. Так, Мадалан. Ай да ладно, Мадалан. И что мы дальше видим? Мы видим
Хабаровск, 1235, Мадалан. Где-то там Мадалан. Оп, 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 оп. Тихо, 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 бля. Ой-ой-ой. Прыг с хоккей. Извиняюсь, что сматерился. Так, что у нас там дальше показывает? Сковородка 55. Ну да, после сковородки там километров сколько? 15-10, да? Уже невер. Ладно, едем еще дальше. Кстати, что заметил, да, вот в Амурской области молодцы дорожники, хорошо работают. Начиная с границы, они даже в Забайкальский край, вот эти КТМки заехали, где-то на 10 километров там посыпали. 4. Раз, два, три, да, 4 или 5 КТМок я встретил по пути сейчас ехал. То есть работают КТМки, рассыпят дорогу, молодцы. А в Забайкальском крае, ну вы сами видели, по-моему, в этот момент я снимал. Самосвал ехал, чуть кузов приподнял, и там человек в кузове сидит и лопатой кидает. Блин, ну это же не дело, это же ненормально. Че, блин, там КТМок нету, что ли? Вот начиная, наверное, с Чернышевска и вот до Амурской области. Я ни одну КТМку не встретил. Вот встретил только один самосвал, который ездил, посыпал вот таким макаром. Человек, сидя в кузове, с лопатой кидает. Там у них что, сломались КТМки на обслуживании. Что происходит-то? Или там договор не заключили, или там некому. Странно. Ну там, видишь, расстояние-то большое. Населенных пунктов-то нету. Поэтому, наверное, ну, блин, ну все равно хотя бы парочку должно же быть в те края ездить, чтобы посыпать, если даже с Чернышевска выезжает. Что там крупный населенный пункт, а больше, по-моему, там маленькие, по-моему, есть деревни, все. С Чернышевска пускай выезжают, или хотя бы чтобы с Амурской области выезжали, да, машины в Забайкальский край, посыпали там. Ну, что-то непонятно. Ну, я, конечно, не в теме. Так вот сижу, рассуждаю непрофессиональным взглядом, как говорится. Но вот то, что я увидел, это самосвал, и кидает человек с лопатой из кузова, сидит там. Как-то так, в общем, грустно. Глядишь, если бы посыпали бы, да, вот этого смертельного ДТП не было бы. Человек погиб. Может, там их 2 было, может, 3 было, да, и вот сколько человек погибло, пострадало. Тоже же, это же жизни человеческие. Как-то так. А здесь, я же говорю, вот 5 машин, 5 или 4 КТМки я сейчас вот встретил по пути. Как только въехал в Амурскую область. То есть уже как бы вечер, машина работает, молодцы. Ну тут и асфальт лучше. Амурским дорожникам респект. Молодцы. И в Забайкальском крае, да, вот как выехали, сколько ДТП же было? 3 или 4. Так, что у нас? Скоро уже у нас будет сковородка.
Тахтамыгда. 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 Тахтамыгда, наверное, так правильно. Ладно, едем дальше, работаем. За километров 15, наверное, зараза, опять гололед начался. Кто-то висит. Обойду, нет. А он потихоньку двигается. Да хватит на сегодня гололеда-то, а. Фу. Осталось. Сейчас у нас будет поворот на Якутию, развилка-то. Но мы туда сворачивать не будем. Потому что там, по-моему, Соловьевск. Там где-то видел, можно встать. Но уже неохота в ту часть ехать. Тут сейчас вот после развилки в сторону Хабаровска ННК же есть заправка. Попробую там место найти, встать. Дай бог, что будет место. Там на обочину встанем. Да, вот развилка у нас. Невер направо, налево Тында, Якутия. Автодорога А360. Блин, и опять гололед, а. Как он меня заколебал за сегодня. В районе 400 километров где-то в общем сложности. По ощущениям, да, примерно так. Гололеда. Да что-то мне на сегодня хватит. Смотрите, тут вообще не чищено. Вот, и только хардкор. Так, скользко, блин, там еще кто-то сзади прижимается. Вон там стоят машинки, но я туда не хочу. Лучше возле ННК попробовать встать. Там и интернет есть. Ой, так, может быть, эту часть закончим. Следующая у нас будет Якутия. А баллончик вот спрашивали газа в канале еще? Вот. И закончим ролик, попробую, посмотрю по времени. Ну а так предварительно вторая часть Уфа-Якутск заканчивается. Спасибо за просмотр. Блин. Ну пожалуйста, не разгоняйся ты так сильно, скользко же. Вот, подождите, ребята, сейчас я остановлюсь. Тут все шельмовали. Просто скользко. Должны подняться. Короче, я там развернулся в обратную сторону. Сейчас вот за заправкой там я увидел место свободное. Сейчас попробую туда встать. Сейчас главное подняться. Тут такой подъемчик. Я уже... Должно быть место, вон оно. Подожди, не лезь, подожди. Нифига тут как шельмовали-то. Вот оно, место есть. Сейчас мы встанем. О, да, слава тебе, Господи, его не заняли. Сейчас попробуем сюда притулиться. Так, сейчас я припаркуюсь. Сейчас вдарится. Успеет оттормозиться, нет? Успел.
тут скользко вообще просто. Хотя бы аварийку включил бы. Все, я доехал. 900 сегодня сделал. Сейчас пойду на улицу, посмотрю машину. Уже одеваться начал. В общем... Так, в общем, ребята, все. Спасибо за просмотр. День сегодня удался, прям тяжелый удался. Где-то километров 400 было гололеда, прям так нормального, по-взрослому. Спасибо за просмотр, сейчас буду отдыхать. И завтра у нас предстоит уже, наверное, третья часть будет. Предстоит Якутия. Надеюсь, там быстренько проскочим туда и обратно. Все, ладно. До новых встреч. Все. Ну, подписывайтесь на телеграм-канал. Все, пока-пока.